Моей обиды и печали устала тень за мной ползет. Опять мы с ней не достучались, не докричались, не везет. У всех закрыты плотно двери, и к ним ключей не подыскать. Как будто разучились верить, боятся душу расплескать. Как будто можно понимание просыпать или потерять. Подорожало так внимание, что нет желания уделять. И вот делю я мысли вялость с подругой тенью пополам, когда настигнет вдруг усталость перебирать раздумий хлам. Передохнуть со мной она присядет и незаметно втянет в разговор, что там за горизонтом солнце сядет, и ей подпишет смертный приговор, что завтра вновь родить и снова убить из поля зрения уходя. Похоже, умирает слово, в глухие души дверь не находя. Моей обиды и печали устала тень за мной ползет.